я хочу как, поделиться тем, как Господь привел меня к себе и дал возможность просто как, в жизнью и увидеть, ну, смысл какой-то на идее вести. А, меня зовут Коля, а я, как вы уже заметили, сейчас нахожусь в помышленном на в Трусова на лекцентре, но попал я к сожалению, репутация тоже как-то, как вот Максим сказал про Иону, он убивал от Бога, он был верующим, а я был противником Бога и не имел почти три года назад, я не имел ни надежды, и, и, желания, и такой возможности избавиться от зависимости. Я был длительное время наркоалкозависимым, у меня три судимости, из которых я отбывал, а, но ну, сроки короткие, и я не достигал, ну, даже, знаете, есть люди, которые отсидели, но какого-то там авторитета достигли и имели какую-то значимость в той жизни, но у меня этого не было, я был такой амняный, и мое слово ничего не значило в той жизни, и я вот был пусть внутри, и не имел никакой, такой, знаете, э возможности нести какую-то ответственность за свои слова и за какие-то поступки. Я от них убегал всю жизнь. И, и мои зависимости все умножались и умножались. И три года назад я, э, у меня была такая ну, сложная ситуация в моей жизни. Я ну, был зависим очень сильно и как бы подходил к такому и то, что ну, меня нормалистов, у меня нормальные родители, и я с... начал жить на улице и как бы жил на улице и занимался грабежами и крал очень много. Крал-крал и ну крал это еще, знаете, я не считал, что это так сильно. и Я петлял нормально, долго петлял, меня не могли поймать, и я как бы нормально незамечен был в милиции. В своем городе. А я сидел до этого в России. и у Меня как-то ну, а, все просто не нужно. Ну да, И город не граду. Не только. Ну что произошло? Я начудил много таких делов, за которые просто мне было... надо нести была ответственность. Я знал, что меня закроют скоро. Я думал, ну знал, что, ну, знал, что мне надо убирать города. Гораздо зависимости все было больше и больше, дозы были больше и больше, жадность была больше и больше. Я как-то Бог э, как-то показал мне, что можно уехать в Макарский район и спрятаться на рецепт. Я выбрал выголод... этот путь. Приехал сюда, в Лифу, 25 января 2011 года, кажется. я приехал, я проспал перед ней сумасшедшей дозой, и система была такая, у меня, ну, немного наркотиков употреблял в количестве, но я систематически их употреблял. И у меня выработалась такая привычка, как кушать, я колодца. И больше, наверное, колодца, чем кушать. И я проспал пять меня не кумарило, я был в шоке. Как-то как, -то, как -то понял, что могу одуматься. И я одумался, и возвращаясь обратно, у меня такое беспокойство, у меня куча преступлений, и мне за них надо нести ответственность. И я в тюрьму не хотел. Второй братьев я обратил аптеку, группу лиц, и это было э, с применением как бы, силы и там нормальный иск, и сумма, и все это старше 60 лет, и плюс куча гранж, которые просто, просто дополняли этот список этих преступлений, которые, которые надо, за них надо было отвечать. И на шестой день моего противника, родного брата, арестовали. Я был на Липах, который не захотел со мной ехать на реабилитацию. Я это узнаю, и я понимаю, что ну, в моей жизни 27 лет и ничего не происходит. Я не достигаю никаких вещей и живу, тупо умираю. И ну, слава богу, что удал Бог таких людей, как Саша, Валерка, и они как-то мне рассказали, что какое-то принятое решение может изменить мою жизнь у меня появилась надежда. Вот эта надежда, которая, которая просто дала мне жизнь. И я принял такое решение поехать с этим милицию и попробовать изменить свою жизнь. Я не покаялся, я не научился молиться, и слова я просто не понимал. для меня было таким закрытым, что я был далек от этого. Я уехал на 10-й день домой, ну, укололся там в первый же день, но поехал в милицию и сдался. Это было такое решение, нести ответственность за свои поступки. И я пришел в райотдел и начальнику говорю, я вот убежал и буду сдаваться. Они, ну, с простыми словами поплавились и, и ну, меня арестовали. И знаете, я вот как Иона, почти в кита, меня на трое суток ну, закрыли как, ну, подозреваемый до выноса приговора. Моего брата отпускают, а меня арестовывают. И первые три дня был февраль, морозы лютые. Я как-то за не отапливалась, я под матрасом, как в вот сегодня представлял, и начал вызывать Господу, и, о котором мне рассказали на центре. Но веры такой не было, но сидеть так не хотелось, я даже не представляю, я такой трус. И ну, я понимал, что за три гадости, которые я натворил, меня реально в тюрьме убьют, потому что я косячил и у своих, и у чужих, и везде. И вы представляете, я говорю Господу вот такие вещи, которые я помню до сих пор. Я говорю, Господи, я буду делать все, что угодно, вплоть до черпания мной, только от дальней не сидеть. Ну, Бог услышал мою молитву, я просидел пять месяцев, по милости Божией получил условный срок, и... Он у меня же завершается, мне дали 5 на 3. Я вот летом буду, как бы уже снята будет судимость. Слава Господу. И я через 6 месяцев поехал на рецепт. отправить Опять же, в Липов повернулся с братом. Бог дал возможность брату как-то поменять свою жизнь. И через месяц я встретился с Богом, и эта встреча изменила мою жизнь. Я получил надежду чуть раньше, но встреча с Богом дала мне вот внутренний мир, который не покидает меня уже почти три года. Ну, не три года, два с копейками, но это, это такое, которое... вот эта надежда превратилась в встречу с Богом. Но я не хочу сказать, что я такой был классный регулятант и все делал, но первый ответ на молитву я получил в первый месяц своей реабилитации. Я просил Бога Служение уже после покаяния, я понял, что моя жизнь мне уже не принадлежит, я должен куда-то ее влепить. Но доверить мне могли что-то, но я ответственность очень боялся до сих пор. А я вспоминаю эту молитву, когда просил у Бога за говно, вот это черпание. Бог мне дает хозяйство на экцентре. Три бочка и две семьи. И, и, и это было, знаете, с такой радостью я принял это служение, с ревностью. У меня был график кормления свиней, о которых я ни о чем никогда не заботился, ребята, в своей жизни. Но я взял на себя эту ответственность, и эта ответственность сменила мою жизнь. Ответственность и подчинение каким-то законам, описанным на рецентре, оно под Божьей благодатью, когда мы встречаемся с Богом, с Богом, оно нас меняет. И, и я прошел такой длинный путь на рыб я почти 8 месяцев пробовал до того момента, пока... Я реально не услышал, что меня зовет куда-то Господь. И я был готов внутренне идти за Ним, будь ли куда, за кем, и куда бы меня Бог не позвал. И сейчас уже, слава Богу, два года, как я после реабилитации ну, живу со Христом, имею общение с Богом и имею возможность изменяться, преобразовываться и служить таким же, как и я. Я как-то, знаете, месяц назад вернулся в служение, как бы с таким решением служить таким же, как и я. И оно, знаете, зародилось в меня не просто. Я мне кто-то уговорил, или я просто где-то имел какую-то такую ситуацию жизненную, где, где мне просто нужда. Но меня Бог призвал, и я понял, что я должен приехать сюда и помогать Сашке. И для этого ну, надо тоже было делать какой-то выбор, потому что я уже привык жить в Киеве, иметь классную работу. Мне Бог дал классную работу, служение, в котором я преуспевал учился и имел ну, все достойное для жизни с боем. Но Бог меня вернул сюда, я сейчас как часть реабилитации служу на электроцентре. И хочу просто ну, сказать, что мы все таки все разные, и имеем разные зависимости и хотим, может наследовать какие-то вещи в людях. Но после встречи со Христом, когда Бог мне дал покаяние, я как-то понял, что люди, ну, они... И они обманчивые, имеют такое свойство надоедать, и мы в них очень часто разочаровываемся. И я вот за два года разочаровался во всех. И в Максиме, если честно, и в Сашке, ну, в себе очень много раз я разочаровался, когда вызывал какие-то надежды на себя. Но, знаете, моя надежда сейчас в Христе, и все мои желания реально посвятить себя ему, ну, чтобы мое сердце было больше и больше с ними. Ну, чем больше я с Богом общаюсь, и имею какие-то э, такие вещи, которые просто прослагают его, тем больше мне хочется делать для него. А вот это изменило мою жизнь. И я знаю, что сами, кто вот здесь, и с кем я общаюсь, я знаю, что за, за месяц почти со всеми познакомился, где-то с кем-то, может, переговорил, где-то просто может видел вас. Ну, у вас, вас есть во всех шанс просто изменить свою жизнь. Просто если вот такой человек, как я, никому не нужен и ну, не имеющий ни, ничего реально в своей жизни, имеет все, что сейчас я имею, то, поверьте, у вас получится больше и вы получите еще избыток, Потому что Господь, ну, он очень нас так сильно любит. И вот таких, как мы, он больше всего любит. Потому что мы нуждаемся в нем. Если бы не вот эта нужда, вот эта дырка, которая прорастает через зависимость, через грех. Он его восполняет и дает нам себя.